Всем привет, ребят, с вами Дамаша И о, я думаю, вы помните это видео, где я снимала распаковку выращивания кристалла <как> Так вот, про прошла ровно одна ночь, и он вырос Это волшебное дерево, ну, как, как было написано на упаковке И реально оно какое-то волшебное, можно даже так сказать На нем появились не кристаллы а так скажем, мягкая пуховина. <рые> вот. Ну, в общем, давайте посмотрим, что у нас вышло. тан та тан тан та тан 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 вот такая краса тени у нас вышла. Не спросите, что вот это. Сейчас я вам все расскажу и объясню. Так. <фих> Я вооружилась за почисткой. Значит, здесь вот белая у нас сформировалась, так как стебель ну, у нас картонный. Здесь вот оставалось еще немножко. И она все равно пропиталась, и здесь получилось белый нарост. А так как на веточках было розовое, поэтому получилось розовое дерево, то бишь сакура. Вот. При малейшем э, таком встряхе большом она падает, к сожалению. Вот, видим, опять отваливается. Ну, она будет стоять, я думаю, немало, не недолго. Вот. Вот так вот. Возможно, возьму еще другие цвета. На это тоже засниму видео. Вот такая вот она вышла. Мне очень понравилось следить за ней. Первые полчаса, После того, как я засняла видео, она по нижним веточкам немножко покрылась такими белыми пятнышками. Ну, позже стало вот так вот все. Ну, я думаю, вам понравилось это видео. Поставьте лайк. С вами была Маша. Всем до встречи. Пока.